простите, уважаемые зрители YouTube, я как бы не особо публичный человек, поэтому голос только мой будет вам доступен. Вот. И решила ознакомить вас решительно со своей работой, своей компанией, которая одна из русл моей компании, которая занимается строительством домов, баня, сауна, вроде вот того, что я вам показываю сейчас. Этот объект находится у нас, прямой хозяин в телефоне. Можете съездить, посмотреть, можете на прямое видео видеть и посмотреть, то, что такую же вам копию сделаем. И любые объекты, которые находятся у нас в этом завершенном этапе или незавершенном, можем показывать вам. Бассейны, шкафы, печки, стулья разбирать. У нас свой цех есть. Можете привозить, мы можем поехать починить. Электричество, сантехника, вплоть до перевозки всего того, что вы, допустим, не смогли сами сделать. Все в мобильном этапе оформляется и все четко, грамотно сложно в Телеграме. Вы можете по телефону, в принципе, по WhatsApp. Любые ресурсы, которые действуют в Москве, они являются нашими же ресурсами, и мы пользуемся этим. Все законно, все легально, все обоюдно, договоренно и в меру согласия и спокойствия. И, соответственно, те, которые, допустим, сотрудничают с нами долгие годы, мы еще страховку даем, там трудовую гарантию даем. Те, которые, допустим, дорогие дома строят, гарантию на 10 лет даем. Выезжаем, отремонтируем участок, который сломалась. Мебель, которую, допустим, мы покупаем, собираем или сами собираем, тоже имеет гарантию. И всего вам хорошего. У меня наверняка плохой русский язык, но я знаю, владею. Подписывайтесь на этот наш канал, будьте с нами, будьте вежливы, будьте добры, будьте хорошими, будьте умными, отличайтесь умом, и всех вам благ и успехов нам и вам и всему миру. Мир вашему дому.